Владимира сломался ноутбук, а он не волнуется. Почему? Потому что его отремонтируют в сервисном центре Технок. Технок – это решение проблем с техникой всего в 3 простых шага. Первый – принесите ноутбук нам в офис в Праге для бесплатной диагностики. Второй – согласуйте с нашим специалистом сроки и стоимость ремонта. Третий – для вашего удобства вы получите СМС-сообщение, что устройство готово и можно забирать. Владимир доволен, ведь ноутбук отремонтировали уже через 2 дня. И предоставили договор, который обеспечивает до 6 месяцев гарантии на ремонт и 24 месяца на новые детали. Круто! Технок.cz. Ремонт ноутбуков, телефонов и техники Apple.